Всем здравствуйте! Вас приветствует Маруся. Сегодня я хочу с вами поделиться советом, который, возможно, вам пригодится. Когда у вас простудные заболевания начинаются, ОРВИ, ОРЗ, и различные кашли, насморки, возможно, вам поможет такой способ. Очень простой. Можно на кухне найти лекарство от кашля и даже улучшить общее состояние и поднять иммунитет. Заменить лекарственный препарат вы можете пряностями, которые у вас есть на кухне. Это прованские травы, а также средиземноморские травы. Они содержат в себе состав таких полезных трав, которые помогают в борьбе с кашлем, в борьбе с инфекционными заболеваниями простудными, так как содержат такие травы, которые просто уникальны по своим свойствам. Я вам даже прочитаю. Вот смотрите, в пряностях прованских находится базилик, эстрагон, майоран, чабер, орегано, розмарин, тимьян и мята. В этой упаковке находится паприка, кориандр, чеснок, лук, перец душистый, базилик, чабер, орегано и тимьян. Базилик содержит камфору, такое вещество, как цинион. Это антисептики, хорошие средства отхаркивающие, выводят мокроту. В том числе входит в состав базилика рутин, каротин, витамин В, витамин В2, П, а также витамин С. Кстати, все травы, которые содержатся в данном пакетике, имеют именно в составе витамин С, что очень хорошо для нашего здоровья. Причем витамин С в натуральной форме. В состав пряностей прованские травы входит также эстрагон. Эстрагон является растением, которое содержит большое количество калия. А калий у нас снабжает кислородом клетки, в том числе содержит магний и железо, что необходимо ослабленному иммунитету. Хорошо укрепляет иммунитет. Все эти вещества влияют именно на укрепление иммунитета. Эстрагон еще является хорошим антисептиком, обеззараживающим, антимикробным растением. В данный состав еще входит майоран. Майоран является растением, которое относится к роду душицы. А душица у нас самая лучшая трава для наших легких. Майоран содержит рутин, аскорбиновую кислоту, также каротин. Это все влияет на здоровье нашего организма, улучшая иммунитет. Также майоран является очень хорошим антисептиком. Все травы, входящие в данный состав, отлично будут работать в качестве антимикробного, защитно-иммунитетного. В состав входит также чабер. Чабер является одной из лучших трав, которая влияет на здоровье верхних дыхательных путей. То есть, соответственно, чабер – это то, что необходимо для наших легких и бронхов. Чабер вообще считается одним из лучших трав, которые работает в качестве такого противовоспалительного, противомикробного, успокаивающего кашель, любой, сухой кашель, мокрый кашель. Помимо этого, чабер еще и является жаропонижающим. То есть, если у человека высокая температура, чабер будет помогать нормализовать температуру организма. В состав входит также розмарин и мята. Эти растения также являются хорошими антисептиками благодаря эфирным маслам. Тот же самый розмарин содержит розмариновое масло, которое влияет как обеззараживающее вещество, подавляющее микрофлору вредных патогенных веществ. Мята работает также как успокоительное. Соответственно, человек будет более спокойно себя чувствовать, не раздраженно. У него будет сердцебиение спокойно, потому что во время повышенной температуры увеличивается сердцебиение. А мята, она будет как мягкое такое седативное средство, которое будет влиять положительно на организм в процессе ослабленного иммунитета. Данный состав пакетика содержит все травы, которые применяются в лечении простудных заболеваний для улучшения и укрепления иммунитета. Все травы являются хорошими иммуномодуляторами. То есть, если у вас нету под руками какого-то лекарственного средства, или вы все-таки предпочитаете использовать зеленую аптеку для лечения простудных заболеваний, вы можете вот такой пакетик прованских трав взять в магазине. Он заваривается в таком соотношении. Я советую еще купить имбирь сухой. Берем чайную ложечку трав и пол чайной ложечки имбиря. Вскипятили чайник. Ждем 5 минут для того, чтобы чуть-чуть опустилась температура. И вот этим кипяточком заливаем травки. Накрываем чем-нибудь тепленьким, типа полотенчика или еще чем-то, чтобы травки настоялись. Настаиваем 15-20 минут. После этого процеживаем через ситечко. У нас получается 200 мл объем. Принимаем этот отвар небольшими частями постепенно. То есть в течение дня этот стакан вы весь должны выпить. Желательно, конечно же, чтобы он был теплый,
чтобы он сохранил все-таки теплый состав, лучше всего, процедив настой, перелить в термос. Тогда вы будете его тепленький пить. И, соответственно, вам будет приятнее это пить, и лучше это будет усваиваться организмом, потому что теплое питье, оно легче организмом усваивается. И небольшими объемами выпиваем. Вот у нас 200 мл, вы можете разделить примерно где-то на 4 части по 50 мл, выпиваем в течение дня. Это поможет вам, во-первых, укрепить ваш организм и иммунную систему, и, соответственно, избавиться от надоедливого кашля, от насморка. Работа начнется на уровне клеточной защиты. Самое важное, что нужно обратить внимание. Когда вы покупаете такие травы, будьте внимательны, читайте состав. Вот на данном составе написано 100% натуральные пряности, без соли, глюкомата натрия и других искусственных добавок. То есть тут чисто одни травы. Вот такое можно брать. Если в составе входит соя, горчица, молоко, такой состав уже не подойдет. Обязательно обратите внимание на состав. Там должны быть только в составе одни травы. Средиземноморские травы содержат помимо этого еще лук репчатый и чеснок, паприку и перец душистый. Абсолютно безопасно, можно использовать, потому что это является дополнительным защитой вашего организма. Паприка содержит витамин С, хорошие тоже антибактериальные свойства. Чеснок, лук, естественно, свои свойства имеют. В этом ничего плохого нет. Главное, чтобы в состав не входила соя, глюкомат натрия, соль и различные добавки в виде молока и других веществ. Чисто одни травы. Вот таким советом хотела с вами поделиться. Возможно, кому-то он пригодится. Возможно, кто-то им воспользуется. Но это действительно очень хороший, эффективный совет, который поможет избавиться от таких проблем, как кашель, насморк, и улучшит состояние во время инфекционных заболеваний. Ну а всем, кому понравилось, поставьте пальчик вверх. Буду благодарна. Всем до новых встреч. Пока.